Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие женщины и не менее дорогие, подсматривающие за нами мужчины. Одна женщина толкнула старушку. Бывает такое. Она сильно торопилась, старушка медленно шла, как нарочно, очень медленно, переставляя ноги в ботах старушечьих. А женщина торопилась, была раздражена, неприятности у нее были. Она плохо себя чувствовала и с мужем поругалась. И толкнула не сильно, но ощутимо. И сказала раздраженно: «Быстрее не можете, что ли?» И старушка поглядела на нее голубыми глазами, почти белыми от старости, и сказала тихо и грустно: «Не могу». Вот такой мелкий инцидент, жалкий жизненный случай, после которого болит душа. Сердце вообще непонятно, что болит, но даже дышать тяжело и невыносимо. И все так быстро случилось, и уже женщина почти забралась в маршрутку, как вдруг она поняла вот что. А как я теперь буду жить? Как теперь жить, есть, спать, работать? Это поймут те, у кого есть душа и совесть. И кто испытывал такие муки, ах, какие они долгие, иногда пожизненные. А может, и потом не свои грехи вспомнишь, а вот эти тихие слова и взгляд старческий, беззащитный. Это хуже грехов, наверное. Женщина выскочила из маршрутки, ее приняли за ненормальную, и бежала по улице, и боялась, что не увидит старушку. Но та далеко не ушла, стояла и не знала, как дорогу перейти. Растерянно озиралась, она же медленно шла. И женщина подбежала к ней и стала просить прощения, как дети просят, безыскусно, просто со слезами. Она превратилась в ребенка, эта женщина 40 с лишним лет, и просила простить. Она больше так не будет, простите. И старушка сначала удивленно смотрела, она привыкла, что ее толкают. Тех, кто медленно ходит, часто толкают. А потом поняла и женщину простила. И говорила, что прощать-то не за что. Это ничего страшного, это мелочь, это пустяки. Вот мелочи-то и мучают, глупости, пустяки. Мелкие случаи и слова, сказанные не со зла, а в раздражении, в спешке. Мы все бежим и опаздываем, переживаем, злимся. Но толкать никого не надо. Вот особенно случайно толкать не надо, чтобы не каяться всю жизнь и не плакать от стыда. Грехов и так достаточно и всяких проступков, но больше всего мучает пустяк и мелочь. Почему-то так. Анна Кирьянова.